Hello everyone, welcome back to a new reaction for Shaman. We have another long video. It says here Stars of Road Radio, and he will sing I Live Beautifully, Straight to the Heart, and Metelica, which is Snowstorm. I'm curious to hear it, but before I will start the reaction, guys, usually I was asking for support. What was the support that I was asking from you? To watch all my videos. How many of you are doing that? A few. I wanted to say this so people understand a little my disappointment. Нарушать традицию, ведь открывает премию «Звезды дорожного радио» всегда этот артист. Встречайте, заслуженный артист России Шаман! Много разных судеб, их не сосчитать. Кто-то любит ползать, а кто-то летать. Только никого не хочу осуждать. Каждый может сам выбирать. Жизнь нам дается один лишь раз. Все мне повторяют этот вечный рассказ. Только все сильнее давлю я на газ. Жизнь — это здесь и сейчас. Я красиво живу. Я всегда говорю, я счастлив. И что же там меня дальше ждет? Знает лишь один только Бог. Я красиво живу. Я всегда говорю, я счастлив. И что же там меня дальше ждет? Знает лишь один только Бог. This song is very beautiful. I paused it because I wanted to say something to not forget. For the persons who watch all my videos, please write a comment on that video that you watch and press the like. It helps the video to get recommended to more people. Shaman is like the man of the people. This is a very big part of his success. The fact that he loves the people, his fans. He loves music and he loves his fans. It's not, hey, let me make music to make money, to be a famous person. No. He wants to be there with the people. And you see that every time when he performs live. Не идеален и не ангел я. Слышал и такое говорят про меня. Но однажды скажет небесный судья: все это было не зря. Жизнь нам дается один лишь раз. Все мне повторяют этот вечный рассказ. Только все сильнее давлю я на газ. Жизнь — это здесь и сейчас. Я красиво живу. Я всегда говорю, я счастлив. И что же там меня дальше ждет? Знает лишь один только Бог. Я красиво живу. Я всегда говорю, я счастлив. И что же там меня дальше ждет? Знает лишь один только Бог. Wow. Я красиво живу. Я всегда говорю, я счастлив. И что же там меня дальше ждет? Знает лишь один только Бог. Я красиво живу. Я всегда говорю, я счастлив. И что же там меня дальше ждет? Знает лишь один только Бог. And it's cool that we have very good quality as video. I like that.
And I just realized that Snowstorm will be the first time when we see him performing that live, because I reacted to the audio. You know that the public will go crazy on that song when they will feel that energy. Заслуженный артист России Шаман! Так, When they say that about Shaman, how she said that? заслуженный артист России Шаман! This I already know what it means. And he got this 3 years in a row, right? Так, Секундочку, все в порядке. а я уже здесь. У меня все в порядке, поправили батареечки, все хорошо. Спасибо. Друзья, Добрый приветствуем вечер! артиста! Добрый вечер, Дорожное радио! Так, это были первые ряды, самые близкие, а теперь только дальние. Добрый вечер, Дорожное радио! Прекрасно. И с третьей попытки, как известно, Бог любит троицу. Все вместе. Добрый вечер, Дорожное радио! Спасибо, что пригласили. Рад быть частью этого потрясающего события. Ну а мы продолжаем. Следующая песня называется «Прямо по сердцу». Я не молчу, ты меня прости, если никак, просто отпусти. И прямо по сердцу ты сказала мне, не могу забыть эти буквы нет. Это любовь. Разбила мои сны, осколки от весны. И это любовь, которой я поверил, и все тебе доверил. Моя любовь. Не по пути нашим облакам, надо идти по твоим следам. И может быть снова ты увидишь нас с тобою, и мы глаза откроем, мы глаза откроем. Это любовь. Разбила мои сны, осколки от весны. И это любовь, которой я поверил, и все тебе доверил. Моя любовь. Wow. His performances are always filled with power and emotion. And I always recommend to the people, hey, watch, let's say, a music video, but also search how that artist performs live. If you don't feel something more powerful when you see that artist live, then it means that the live performance is not good. When it comes to Shaman, it's a very good performance. Very, very good. Let's continue. Это любовь.
Отлично. Так, ну, Here I will leave the subtitles on because this is the first time when I will see a live performance, and also I don't know so much the song as the rest of the songs. This is the second time when I will react to it. Спасибо, родные. как вы понимаете, это была та самая песня, с которой Ярослав в этом году представлял нашу страну на международном конкурсе «Интервидение! Шаман!». И награду народной премии «Звезды дорожного радио» за песню «Прямо по сердцу» получает Ярослав Дронов, «Шаман». Благодарю вас. Это фото для прессы, фото для всех поклонников. Было снято. Спасибо. На сайте награда очень тяжелая. Я боюсь, ее один не подниму, поэтому я хочу поблагодарить автора этой композиции Максима Фадеева. И эти аплодисменты принадлежат ему. Прекрасно. Максим Фадеев, это тебе. Ну, а Ярослав, конечно же, споет вам еще одну песню. Еще одну песню, небольшая предыстория. Песня новогодняя. Написал ее, наверное, года полтора назад и как-то отложил в долгий ящик. А в этом году переслушал. Думаю, надо как-то выпустить все-таки эту песню. Я это 27 ноября сделал. И не прошло, не знаю, ну, недели там. Уже эта песня звучит сейчас здесь, в Санкт-Петербурге, на такое огромное количество людей. Как вы поняли, песня новогодняя, еще раз повторюсь, называется она «Метелица». Разухабистая, веселая, танцевальная. Поэтому включаем хорошее настроение, готовимся к Новому году. И Дорожное радио танцуют все! Этой ночью темною, зимне-новогоднюю, все собрались парами, а я жду тебя. За окном метелица, а в душе зима. Знаю, не согреется сердце без тебя. За окном метелица, а в душе зима. Знаю, не согреется сердце без тебя. Загадай желание, знаю, точно сбудется. Где ж ты, моя милая? I don't think the subtitles are good, so I will turn them off. It's annoying. I saw the lyrics. Catherine sent me the lyrics when I first reacted to Snowstorm. That's why. Catherine or Huliganka? Someone, I don't remember, let me check. Huliganka sent me the lyrics. Я схожу с ума. За окном метелица, а в душе зима. Знаю, не согреется сердце без тебя. За окном метелица, а в душе зима. Знаю, не согреется сердце без тебя. Наконец-то встретились, и душа оттаяла. Я с тобой, моя звезда, пьяный без вина. За окном метелица, а в душе зима. Знаю, не согреется сердце без тебя. За окном метелица, а в душе зима. Знаю, не согреется сердце без тебя. You see that the people don't know the song yet. They are paying a lot of attention because probably a lot of them didn't hear it yet. They hear it now. Спасибо!
в новогоднюю ночь согревайте сердца друг друга. Дорожное радио, я с вами. До новых встреч, родные. С вами был Шаман. Награду ты не забудь. Шаман, спасибо за мощный старт концерта. So that was the start of the concert. It's hard to come and perform after Shaman, especially after a song like Snowstorm, which is filled with energy and you have to match that energy when you come on stage. I feel sorry for the artists that came after Shaman. Wow. Awesome performance. Thank you, Huliganka, for uploading this. Thank you to all the channels that upload videos of Shaman. Please support them all. And as I said about supporting me, if you go and watch a video on a channel, Huliganka, good deeds or good works, Yaroslav love, etc. Watch the video, but also press the like and write a comment. It helps a lot the video when it gets interaction. If it doesn't get interaction, it doesn't get recommended to more people. You have the link in the description. As always, I hope you enjoyed it. I wish everyone to be well, to be safe, and to be free. Goodbye, my friends.